не только огневая поддержка во время боевых столкновений, это также шанс на жизнь, как мы говорили, раненому, потому что вертушки эвакуировали с таких точек ребят, с которых, кажется, невозможно было бы уйти. Дело в том, что при жарком климате, при разряженном воздухе в горах, двигателя вертолетов работают чуть слабее, то есть не тянут, как мы говорили. иногда эти парни вытаскивали всіх, прийшов сознательно нарушая, потому тому що такое понятие, поняття, як перегруз в вертольоті, забирали всіх уходя, почти, как говорили, по потраві. Переважна більшість пам'ятників воїнам-афганцям була встановлена вже за часів Незалежної України. Керівництво СРСР просто боялося казати правду про кількість загиблих при виконанні інтернаціонального обов'язку за кордонами Радянського Союзу. Ніяка допомога дружньому афганському народові не могла бути серйозним аргументом для батьків, що втратили сина. Годи служби в Афганістані були 84-86 год. После карантину, після розпределення, так сказать, я попав во второй мотострілковий батальйон 395 го мотострілкового полка. В РМО служили наши боевые товарищи. Ну, в нашем полку очень много было э, с Донбасса. Вот. Но дружили э, мы вот, э, Виктор Звягинцев, вот э, Виктор Хлистун и Серега Снегирев, который служил в разведроте. Нам нужно было подниматься на Плата, вот очень серьезный был подъем, вот. Я подъехал в Виктор Звягинцев. Я говорю, Видь, в чем дело, почему не поднимать? Он говорит, ждем колонну остальных. Я говорю, ну мы тогда идем дальше. Он еще попросил, говорит, там перекусить. Ну, что у нас было, мы, как говорится, корку хлеба пополам делили. Вот. Все, я, я говорю, ну давайте я говорю, он говорит, сейчас наши подойдут, мы поднимемся. Я говорю, ну, там наверху и встретимся. Вот. Мы поднялись на плата, Тут начался обстрел. Они все внизу. К сожалению, мы помочь ничем не могли. Ну, бой закончился. Сверху было видно это все. Горят машины. Ну, страшная картина, конечно. Вот. После этого, ну, как бы, они, конечно, отбились. Там группа подкрепления, вертушки пролетели. Все. Вечером мы собрались, ну как все уже после этого самых, кто там уцелели, поднялись тоже на это плата. Вот ребята с Армого подходят и говорят: "Земляк твой погиб". Я верю кто? Ведь озверенцев. Я говорю, как? Вы знаете, я даже не верил в это. Утром взял автомат и пошел вниз с этого плата. Внизу стояла санитарная машина. Возле нее были носилки. Картіна Вот. Віктора можна було узнать тільки по волосам. Войнам афганцям зараз більше 40 років. Частина з них вже має онуків. Думати про те, що їхнім друзям завжди буде 18, 19, 20. І через чверть століття занадто боляче. Дальніше маршрут теж, опять-таки, був не без. боевых действий. Дальше тоже опять был обстрел. Вот. Виктор Хлестун, который с Авдеевки тоже погиб, погибает. Ну, здесь пуля, которая, в общем-то, настигла через кабину. Он водителем был 66-го газдона. Настигла его пуля и смертельно его, в общем-то, не ранила, а убила, скажем так. Вот так погибли два моих друга. А в январе месяце, 86-го, Сергей Снегирев со Снежного. Парень, какой парень был. Вот, с разведроты. Ну, скажу, здесь я не могу сказать, где и при каких обстоятельствах, потому что разведроты было отдельное задание, ну, выезд боевого эпизода. Единственное, что я знаю, что пришли сказали, что на операции... Сергій Снігрів поліп. Афганська війна поріднила бойових товаришів міцніше кровних зв'язків. Вони несуть фронтову дружбу крізь усе життя. Знаходять один одного на теренах колишнього Радянського Союзу і не забувають про батьків загиблих побратимів. Після Афганістану я к Віктору Звягінцеву, к мамі його мамі Тютя Поля, працює в школі. От. Очень много-много разів ну, приїжджали и езжу, В общем-то, скажем так, и на могилку віті приїжджаємо 13 сентября сімтября, он погиб. Вот, то есть Для нас ця дата, звісно, священна. Слід зауважити, що громадськість Донеччини у першу чергу організації воїнів афганців піклується про збереження пам'яті наших загиблих земляків. Це лекції в школах. Избир материала про людину и расширение контакту с родиной. Нам и директора школы и подсказывают, если где-то мы упустили этот момент, что наши боевые товарищи учились, заканчивали эти учебные заведения, мы, конечно, отзываемся и обязательно, обязательно создаем уголок нашего парня и открываем мемориальную доску. Во всяком случае, в 2007 году была открыта мемориальная доска на высшем профессиональном горном училище 107 Тисину Юрию Васильевичу, кавалеру Ордена Боевого Красного Знамени и, орден, и медали за отвагу. В этом году была открыта тоже памятная мемориальная доска, нашему боевому товарищу, старшему лейтенанту Борщевицкому Александру Сергеевичу, который погиб в 80-м году, выполняя интернациональный долг Демократической Республики Афганистан. Дело в том, что в изданиях Виктора Ивановича Заики «Долг оплаченный жизнью» там есть краткое описание эпизода, но Виктор Иванович делал запрос Министерства обороны, чтобы узнать подлинность, так сказать, этой трагедии или этой, этого события. Но, к сожалению, период Советского Союза тогда все было под грифом секретно, и данных, как конкретно это все произошло, нет. Только с рассказов сослуживцев, тех, кто был рядом, тех, кто воевали с Александром. Характером он был очень целеустремленный. Вот он поставил себе цель стать военным, и он ее добился. Он с отличием закончил военное училище Харьковское, вот, работал. И у меня здесь, вы видите, посмотрите грамоты, которые командование награждало. Он прекрасно и учился у нас, и Ну в общем був замечательный человек, который, может быть, если бы остался жив, много, -много полезного для нашої страны сделал. Зараз багато точиться дискусій про те, як виховати патріотів своєї країни, які пов'язували би з нею своє майбутнє життя в афганській війні. Ми повинні бачити не лише приклад втручання у бойові дії на чужій далекій території. Яка десяток рік поспіль щедро поливалася кров'ю наших солдат, приклад мужності, героїзму, справжньої чоловічої дружби ось основний урок афгану. Я считаю, что сохранение памяти, сохранение боевых традиций – это одно из замечательных, замечательных действий, которые мы сегодня должны помнить и ежедневно учить наших детей, наших родных и близких, потому что чем дальше мы удаляемся от тех времен, когда наши деды и отцы освобождали нашу, нашу родину от немецких фашистских захватчиков. О тех ребятах, которые выполняли свой интернациональный долг в республике Афганистан, тем в, наших, так сказать, в нашей памяти стирается все потихонечку. Но именно доблесть, именно отвага тех людей, которые защищали родину, должны быть терчайшим примером для нынешнего поколения. Тем, кто погиб, вечная слава и почет от наших ребят. Потому что эти ребята навсегда останутся в нашей памяти. Вот. Ну а живым, мувики, всем здоровья!